Здравствуйте, меня зовут Наталья, и я рада приветствовать вас всех на своем канале Дневники Красновки. И Найда Лизуха. Найда тут Лизуха. Блин, Найда! Ну что мне не делать, а? Вот этой вот сладкой собакой. Блин, фу, она ж языком, а я ж-то тебя не лежу. Я-то тебя не лежу ни капельки. Лизун, язык спрячь. Все, иди. Найда! Ну что, мои хорошие, а теперь айда в сарай. Вот как поживают наших два козла, два чеха, Алтай и Дизель. Я их пустила к козам, потому что у меня осталось две непокрытые всего лишь козочки, остальные все уже покрытые довольно-таки на больших сроках. Козлы у меня спокойные, они себя ведут вполне адекватно и нормально, поэтому я, не боясь, выселила их с хором, где они жили, и отправила к козам. Во-первых, им очень нужен мацион. У меня пока нет такой возможности, чтобы выпускать их по двору бегать вдвоем на длительное время, потому что они тогда только то и делают, что бегают, но не едят. А с козами они едят очень даже хорошо. Сегодня хочу показать вам, какие кормушки я использую для кормления зерном. Как это происходит, я смогу снять только тогда, когда приедут дети, чтобы они были операторами, поснимали. И тогда я вам покажу, как сделать так, чтобы козы просто не сносили вас вместе с вкусняхами, не заваливали куда-нибудь под кормушку или в грязь. Вот. Ну, тут вот Мара ест зерно, которое я иногда просыпаю, когда насыпаю козам. Все-таки держать в узде получается, но не всегда. Есть какая-нибудь коза-падла, которая умудрится залезть и, как говорится, влезть туда, куда не нужно. Вот такие кормушки еще на стене у меня вдоль. Муж сделал это толстый пластик с деревом и вот такие металлические на другой стороне. Все остатки соломы выносятся или свиньям, или, если плохо выели козы, то обязательно ложу вдоль стен вот так вот целую гору соломы. Они еще копаются тут, выедают, и потом это уже уходит в подстилку. Вот Саянушка чувствует себя великолепно. Еще нагружаю вот эту вот кормушку, в которой они еще ковыряются. Ну, кормушку они особо сильно не любят. Вот они будут стоять и ковырять эту солому, хотя в кормушке они ее уже просто не ели даже. Вот. Ну что, видно, чтобы не толкаться, они себя вот сюда приволокли и стоят, кушают. Как всегда, как же без тигры? Тигра в сарае – это хозяин. Сюда же была переселена кошка. Я думаю, что ей уже пора привыкать. Кот ее даже выводит иногда на охоту периодически. Но кошка еще не готова к этому, поэтому в основном она все время проводит в сарае. Вот такой полог у меня висит, помимо покрывал плотных, еще и брезентовый полог, для того, чтобы ветер не подымал мою шторку. Не люблю такую погоду. Вообще ветер, холодно, жутко. Последних 5 девчонок, которые прибыли ко мне, чувствуют себя хорошо. Вот, посмотрите, все спокойны. Вот Польза хорошо себя чувствует. Вот там справа и поближе к нам Майка и Малу, Саяночка. То есть все абсолютно тихо, спокойно, никто никого не обижает, все друг друга помнят, я так поняла. Так что ждем весны, ждем окотов, и должна открыть сезон родов. Это наша овечка Яночка. У нее окот на 1 января. Ждем, не дождемся. Обожаю приходить сюда. Посмотрите, стоят и ждут. Все такие разные, такие замечательные, такие все лощеные, холеные, красотки такие. Вот это вообще
Обожаю такие вот моменты, когда приходишь, тьфу-тьфу-тьфу, все спокойно, никто никого не убил, никто никого не съел, никто ничего плохого не сделал. Вот. И они такие спокойные, тихие. Говорят, хозяйка, давай-ка сюда зерна. Пару ведерок желательно. Вон, все ждут. Знают, что уже время, пора кормиться. Красотки. Ну вот и Лилу. Все на месте. Ну что, кормиться будем, бабы? Красота. Сегодня уже такая оттепель приятная. И козам хорошо, и мне хорошо. Душа отдыхает. Красота. И, как всегда, буську подписчикам. Это мода. Любит целоваться. Сегодня нужно обязательно поставить йодную шашку в сарае для профилактики легочных заболеваний, для профилактики всех этих дыхательных путей. И такую процедуру мы будем делать 7 раз через день. Флакончик 125 граммов йодной шашки буду делить на 10 частей и сжигать каждый вечер в 10-11 вечера, потому что козы обычно гуляют на улице, а мне нужно, чтобы они находились в сарае. Вот, я сжигаю шашку, закрываю все вентиляционные отверстия, и они дышат этим воздухом всю ночь. Ставлю немножечко меньше концентрацию, потому что как бы козы будут дышать все время. Не по 30, 40, 50 там, минут, час, а именно вот таким вот воздухом будут дышать всю ночь. Понятное дело, что в сарае есть щели, есть там куда деваться этому дыму, поэтому он развеется уже через 3-4 часа. Кто не смотрел видео про кашель, расскажу, что я именно йодной шашкой в прошлом и позапрошлом году лечила легкий кашель у животных, непостоянный такой вот, когда вот вообще сильно кашляют животные, а там где-то перхекнул, там где-то перхекнул, что-то вот такое есть. И тогда я начинаю проводить глистогонные мероприятия, и если это не помогает, то тогда обязательно делаю такую профилактику йодными шашками. В прошлом году всего 3 процедуры, и кашель полностью исчез. Поэтому в этом году я сделаю то же самое. Не буду позволять, чтобы животные заболевали дальше, если все-таки это какая-то, ну, к примеру, там воспаление или еще что-нибудь на начальных каких-то стадиях, то, естественно, лучше всего это все пресечь. Поэтому айда в сарай. А тут в сарае кошка. Кошка, которая выселила коз. Тут обычно спит 4 козы. Это после обработки. Вот такая дымовая завеса висит у нас и будет висеть до самого утра. Посмотрите, вот это пары йода летают. Дышать легко, без каких-либо проблем. Но козы испугались, как шипела шашка, и свалили все на улицу. Как раз заодно я их тут попою на улице, потому что в сарае воду поставить как-то уже, ну, будет все оседать на воду, им придется пить воду с йодом. Поэтому сейчас попьют, я на боковую, козы успокоятся, все зайдут в сарай и будут дышать и оздоравливаться. Такие процедуры я буду проводить 7 раз через день. Вот. То есть одну йодную шашку 125 грамм я поделила на 10 раз, но буду проводить, все будет увидеть по состоянию животных. В прошлый раз дозировка была большая, и я проводила их трижды. Но сейчас я хочу сделать маленькую дозировку, чтобы, не дай бог, не навредить все-таки животным, потому что им скоро рожать. На этом все, ребят. До скорых встреч. Пока-пока. Берегите своих животных.